Итак, сегодня мы с вами будем знакомиться ближе с винами Южной Франции, с винами провинции Лангедок, с винами хозяйства Шато Рessac. Bonjour à tous, je souhaite tout d'abord remercier la compagnie Sommelier de nous recevoir ici. Je suis très honorée de venir à Nijni-Novgorod et en Russie. Добрый день. Я очень рада, что компания Sommelier меня пригласила в этот прекрасный город и очень рада познакомиться с вами. Шато Рessac – это семейное хозяйство, которое находится во Франции, на юге Франции, на Средиземном море, недалеко от города Béziers. Nous sommes dans une région viticole que l'on appelle le Languedoc, avec la particularité d'être bordée par la mer Méditerranée. Et nous avons également une situation géographique proche de la rivière Orbe. Наши виноградники находятся в регионе, который называется Лангедок. И наши виноградники пользуются среднеземноморским климатом. И также мы находимся недалеко, то есть наши виноградники находятся в русле реки Орба. Вы видите на фотографии замок XVIII века. На самом деле этот замок был перестроен несколько раз. И как бы основание замка это было греко-римский как бы застрой. Donc on va passer à la présentation maintenant de la plutôt partie viticole. Теперь мы перейдем к виноградникам. Как мы уже говорили, что наши виноградники пользуются влиянием среднеземноморского климата. Очень важно сказать, что у нас очень мало осадков. В течение уже как 5 лет ситуация меняется с нашим климатом, и у нас все меньше и меньше дождей. Но слава Богу, как она говорит, слава Богу, качество очень хорошее вина будет. Как бы виноградник, ягода, наоборот, была очень сильно насыщена, очень много сока. Теперь мы продолжим нашу речь с многоликим теруаром. Нам повезло, у нас 61 гектар виноградников и очень разные почвы. У нас 4 разных вида почвы, которые друг друга дополняют. Alors le premier terroir, donc ici, là, sur la droite. Первая почва, которая voilà, у нас есть. На нашей территории растут сорта винограда автохтонные, как Сира и Гренаш, а также Мюска Птигран. Мы также посадили и другие сорта винограда, которые прижились в нашем климате, которые дают хорошие вина. Alors voilà la cave justement, une photo de la cave donc du domaine du Peshkoku. Винный погреб, который называется Пешкоку. Вы видите саму скалу. Вот этот винный погреб, который был сделан в скале в 17 веке. Также, как вы видите, у нас 450 гектолитров вместимости. Мы используем 2 вида бочек. Бочки по 225 и 400 литров. Бочки 400, в принципе, это самые ходовые бочки. 225 это более насыщенное будет вино с более насыщенным вкусом дуба. И 400 это более, скажем, слабые, более тонкие танины. Основная часть наших вин, она будет местные вина Ван-Дю-Пи, Док. И более маленькая часть это вина АОП. И что бы очень хотелось сказать, что мы не используем негацианский виноматериал, то есть все вино, которое поступает, которое в бутылках находится, это наше вино, которое мы сами вырастили и вложили всю нашу любовь в это вино. И самый большой рынок наш находится в Америке, на американском континенте. Voilà, ensuite c'est en Europe du Nord majoritairement. Потом, естественно, il manque Европа. La Chine manque sur notre... На карте, к сожалению, не отмечен Китай. Но et bien sûr la Russie, le meilleur marché. Россия самый лучший рынок. Вот это наша гамма. Voilà, donc c'est vrai qu'on a des... Довольно-таки большая гамма. Далее вы видите, были первая, антре ду гамма, входящая гамма, вторая это сортовые вина, третья. К сожалению, на фотографии не очень видно, там бутылки различаются, может быть, вы уже потрогали бутылку, вы видели, что они разные.
Третья гамма – это гаммы ассамблаж. И четвертая гамма – это более дорогие вина, это вина АУС. И отдельно у нас Muscat Tigran. Сейчас мы приступим к дегустации. Вермонтина Шардоне. 70% этого вина состоит из сорта винограда Вермонтина и 30% из Шардоне. И мы выбрали сорт винограда Вермонтина. Как вы знаете, Вермонтина – это сорт винограда, который выращивается в основном в Италии, в Сицилии. И этот сорт прекрасно, как говорится, выращивается в наших условиях средиземноморских. Вермонтина – это свежие нотки, которые Вермонтина мы решили его сочетать с Шардоне. Вермонтина – это легкое вино обычно, и которому не хватает немножко округлости, а Шардоне именно придает эту округлость. Мы также можем посмотреть платье вина. Будет это бледно-желтое. И что касается носа этого вина, то мы чувствуем очень хорошо нотки, цитрусовые нотки. Voilà. Et en bouche, on va retrouver des notes donc toujours qui sont proches de l'agrume. Hein, donc c'est le. И естественно во рту мы также найдем нотки, цитрусовые нотки. Et это вино, которое мы советуем пить на аперитив, потому что оно легкое. Voilà, avec des salades, c'est très intéressant aussi. Также во время еды с салатом. Avec des poissons ou des poissons с рыбой. Des poissons crus, avec également des huîtres ou des coquillages. Je sais pas si on mange с морепродуктами, естественно, с устрицами, мидиями. Voilà. Это яркое вино, яркое и свежее вино. Наше вино, которое называется Лекресса, это 100% сорт Viognier. Alors le Cresse, c'est le nom de la parcelle, hein, du lieu-dit. Oui. Ah, tu l'as dit. Ouais. Et en termes de terroir, on est sur les Soubergues, hein, donc si vous avez retenu les anciens galets roulés, anciens lits de rivière. И как мы до этого говорили, терруар – это бывшее русло реки, это мелкие камушки, мелкие и не мелкие, достаточно крупные камушки. Voilà, donc on a vraiment ces notes d'abricot. Et en bouche… в носу, как бы мы чувствуем на ароматах, это запах абрикоса. Et en bouche, on a vraiment des pointes aussi de fruits de la passion. On a ce côté un peu fruit exotique. И во рту маракуйя. Sauvignon Blanc, виноградники мы посадили 8 лет назад, и это всего лишь третий год, когда мы производим вино именно из этого винограда. Терруар этого вина, как я вам уже говорила, это песчаные почвы, глинистые, суглинки. Это почвы, где виноградник как бы ищет воду очень довольно-таки глубоко. И мы очень горды тем, что за 3 года производства этого вина мы получили золотую медаль на конкурсе «Агриколь» в Париже. И что касается сбора урожая, этот сорт мы собираем всегда в середине сентября. Почему мы это делаем? Мы ждем, чтобы этот сорт, чтобы савиньон очень хорошо созрел. En termes de robe, on est encore sur un peu la même typicité, hein, toujours une robe pâle avec là on a quelques petits reflets verts, hein, toujours argent, mais ça tourne un petit peu vers le côté vert. Что касается платья вина, это опять также бледно-желтый цвет, но с зелеными оттенками, с легким зелеными оттенками. Во рту мы чувствуем очень хорошо самшит. Не знаю, как самшит в России не очень сильно распространен. Les genêts, c'est des fleurs jaunes. Еще как бы характерное растение, которое растет у нас в нашем климате, переводится, к сожалению, это кустарник, очень такой невысокого роста, кустарник с яркими желтыми цветами, который очень ароматно пахнет.
вино мы, естественно, также предлагаем к аперитиву, но оно очень прекрасно сочетается с морепродуктами, с устрицей, с мидиями Les poissons crus aussi. и, естественно, с сырой рыбой. И des мы huîtres. назвали это вино острия. Острия – это на латинском языке это будет устрица. Теперь мы продолжим с Muscat Petit Grain. Muscat Petit Grain – это сорт винограда, который автохтонный сорт винограда Лангедока. По поводу, что касается бутылки, этикетка этой бутылки довольно-таки оригинальна. Она расположена не как на всех бутылках, а этикетка сама расположена то есть его нужно смотреть вот со стороны, как оно поставлено. Что самое интересное, на задней этикетке вы видите текст на старофранцузском, который взят из текста Гаргантюа и Пантагрюэля. Этот текст на французском, старом французском, что нечитаемо даже для француза, то есть непонимаемо и нечитаемо. Но, в принципе, когда ты выпил эту бутылку, ты уже можешь и говорить, и читать, и понимать на старофранцузском, что советуем и вам. Что тоже как бы хотелось подчеркнуть, это вино для женщин, оно очень ароматное, но не сладкое. И сочетается очень прекрасно с блюдами солено-кислыми, солено-сладкими. Сейчас вам разольют вино Гюстав Фае. Alors, au niveau de la couleur, on a vraiment un vin qui est très sombre, hein, qui tourne voilà, vers le côté rouge foncé et pourpre. Что касается цвета платья этого вина, то это вино довольно-таки темное, темно-бордовое. И во рту мы чувствуем прекрасно расцвет, скажем так, расцвет вкуса черных фруктов, мелких черных фруктов, как ежевика, черная смородина, а также ванильные нотки. Ванильные нотки – это нотки, которые происходят из того, как мы выращивали это вино. Это вино было выращено 12 месяцев в бочках. Рот очень гармоничный, с танинами, которые вы чувствуете, но это танины, которые очень мягкие, очень, скажем так, ненавязчивые. Это вино, которое будет очень хорошо сочетаться с сильными, с яркими блюдами, как, например, говядина. Terra Incognita переводится это «неизвестная земля». Шато Рисак не имел в продолжении многих лет, не владел землями, которые позволили ему делать вина АОС. И мы в течение многих лет искали такой теруар. Что интересно, это виноградники, которые находятся на равнине. Вот эта вот гарига, которая окружает виноградники, она придает нашему вину все ароматы, все ароматы свои мы находим как бы в этом вине. Что касается дегустации этого вина, то мы найдем в носу нотки фиалки и черных фруктов. Voilà, et au niveau de la finale, on a vraiment ce côté très soyeux et un petit peu confituré aussi, côté un petit peu очень confituré. Шелковистый и с нотками варенья. Это вино, которое прекрасно сочетается с ягненком, мясом ягненка. Il s'accorde quand même assez facilement puisqu'il est assez doux, et voilà, ou avec du bœuf aussi. Также с мясом, как говядина, например. Et avec évidemment des desserts à base de chocolat. Естественно, с десертами на базе шоколада. Вот в таблице, как бы на картинке вы видите наши награды. Это несколько наград, которые были. Мы тоже благодарим Мари. Я надеюсь, что эта презентация была для вас полезной, интересной. Я надеюсь, что вы смогли немножко почувствовать эту атмосферу юга Франции, этих вин, которые рождаются в такой любви к искусству и к виноделию. И большое спасибо. Я надеюсь, что вы сможете теперь донести и раскрыть, какие прекрасные это вина, какое прекрасное соотношение цена и качества.